Когда у нас появляется кашель, какие органы воспаляются в этот момент? Горло, гортань, трахея, бронхи и легкие. Кашель, прежде всего, это своего рода лай на кого-то или что-то. То есть была ситуация, где нас что-то или кто-то разозлил, нам хотелось орать, кричать, но мы этого не сделали. Или сделали, а потом пожалели об этом. Также кашель появляется после сильных испугов. Папа с мамой ругались, вы боялись выходить к доске или выступать на сцене. Вы потеряли ребенка из виду. В общем, в те моменты страха, когда вам было тяжело дышать, вы задыхались от страха. Но и так как кашель у нас связан напрямую с бронхами, а бронхи – это у нас страхи, пережитые на своей территории, то чаще всего это именно территориальные страхи. Вы пережили угрозу на собственной территории, в том числе это может быть и угроза собственной территории. Вы дома ругались с мужем или женой. Вас уволили или могли уволить. Вас выгнали из дома. Вам нечем было заплатить за ипотеку, и в те моменты, когда вы успокоились, разрешили свои конфликты, страх уже был позади, тогда и появляется кашель. А чтобы ускорить исцеление, нужно найти запускающую ситуацию и попробовать осознать, почему или зачем она с вами произошла, найти все плюсы этих ситуаций, убрать напряжение и страх, чтобы вспоминая о той ситуации, вам было смешно или спокойно.